Сегодня мы с нашим помощником, Зайчиком, поговорим о кострах и безопасности. Виды костров. Какой костер разжигать, решайте в зависимости от условий и требований. Колодец, поленья, сложенный срубом. Пламя будет низким и широким. Таежный, из двух уложенных одно на другое бревен, горит в течение 9-10 часов, требует незначительного ухода. Надья раскладывают в том случае, когда нужен длительный обогрев. 2 толстых бревна надрубите по длине и положите надрубами друг к другу. 3 бревно кладите сверху. Между нижними бревнами поместите растопку. Звездный костер удобно использовать ночью. Для его разжигания несколько толстых поленьев укладываются концами друг к другу. По мере необходимости просто продвигайте поленья к центру. Охотничий. Делается так: на землю или подложку положите бревно, на него концами еще несколько бревен с обеих сторон. Зажигается место соприкосновения бревен. Продвигайте по мере сгорания бревна вперед, и этот костер будет вас греть примерно 6-8 часов. А сейчас Зайчик нам расскажет про дрова для костра. Одним из самых важных моментов при раскладке костра является правильный выбор топлива. Не стоит рубить на дрова растущие деревья. Во-первых, это вредит природе. Во-вторых, зеленые ветки дают больше дыма, чем огня. Используйте в качестве топлива высохшие ветви и сухостой. Как разжечь костер? Первым делом желательно выбрать для костра место. На привале место очищается от сухой травы и горючего мусора. Примите меры, чтобы огонь не перекинулся на кусты и деревья. Если вы собираетесь разводить костер на снегу или влажной почве, не забудьте подготовить под него площадку из камней или бревен. При разведении костра нужно соблюдать весь комплекс противопожарной безопасности. Как вы думаете, какие правила нужно соблюдать? Зайчик подсказывает: окопать костер, не разводить его вблизи палаток и сухостоя, следить за костром во все время использования, тщательно затушить костер после использования. Для чего предназначен каждый из видов костра? Для освещения праздничного туристского мероприятия, для просушивания одежды часто используют костры таежный, Надья, с большим, жарким пламенем. Сигнальные костры могут быть хорошо горящими или дымными, в зависимости от условий сигнализации. Для приготовления пищи чаще используются небольшие костры с укладкой дров в форме колодца. Мы многое узнали с Зайчиком, а теперь приступим к практике.